Друзья, всем приветик! Привет, привет, привет! Привет, мои хорошие! Сегодня у меня вот на распаковочке вот такая вот коробочка World of Warcraft Dragonflight называется. Такая вот коробочка Blizzard. Угу. И сейчас мы с вами посмотрим, что же в ней такого классного, интересненького, да? Очень красивая коробочка, очень большая, вообще суперская. Угу. Давайте открывать. Что такое заставочку сделать? Давайте смотреть, что же в ней. Она такая большая. И сейчас я вам покажу, что здесь находится. Да. Открываем. Такая классная коробка, посмотрите. Значок. И книга. Может быть, есть кто играет? Игроки какие-то меня смотрят. Либо подпишутся на меня. Я очень рада буду новым подписчикам. Посмотрите, какая книга, красота. Такая вот книга. Классная. Друзья, следующее, смотрите. Это вот такой вот классный, очень коврик для мышки. Сейчас я его вытащу, покажу вам. Смотрите, какое качество потрясающее. Да? У нас очень много ковриков для мышки серии World of Warcraft. Как раз из таких подарочных наборов. Подарочных таких коробок. Боксов. У нас оттуда коврики. Посмотрите, какое идеальное качество коврика. Да? У нас оттуда в основном коврики. Ну и просто... Ну, в основном оттуда. С Blizzard. Либо из каких-то с Алиэкспресса, с каких-то качественных там сайтов. И вот такая вот памятная такая. Видите, она как рамочка, что ли, сделана. Такая вот коллекция. Видите, ее как рамочку можно или что. В общем, Алекстраза. Тут, значит, значки вот такие вот. И вот как это смотрится. Посмотрите, какая красота. Скажите. Очень. Специальный номер стоит. Это все оригинальное. Такие вот значки. Классные. Так поняла, это можно куда-то на стену или что это, или на полочку такая, как рамочка со значками.
коллекционная. Такой вот у меня был обзор на подарочную коробку World of Warcraft Dragonflight. Всем, кому понравилось видео, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и пишите ваши комментарии. До новых встреч. Посмотрите, какое оформление коробки, бархат. Коробка большая, внутри бархатом, отделка таким красивым. Шикарно. Всем пока.